Привет, друзья! Вы на канале Диана Конфетка. И в этом видео я сделала свое кафе Brookhaven RP. Но в этот раз просто кафе, без каких-то гостиниц. Давайте себе выберем скин. Мне этот. Так, сколько у меня еще есть? Вот этот есть. Так, это что у нас? Не то. Ой, милый, кстати, да. Не то. Ой, два скина подряд. А вот этот вот. Опять еще раз. Этот нет. Вообще не то. Не то. Да блин, почему ничего? А вот это вот подходит, мне кажется. Все, можно ставить домик, вот там 12. И выбираем кафешку. Но это будет не просто кафе, это будет кафе пицца. Я еще собираюсь все красиво украсить, ведь в прошлой серии я не украшала, но в этот раз я хочу украсить. Для начала я хочу поставить тут такой, знаете, план работы типа этого. Кафе работает от 8 утра до 12 вечера. Не, ну хотите слушать, я хочу работать круглосуточно. Так что я лучше поставлю тут меню. Так, все ставим. А, нет, точно. Зачем я ставлю, если это все потом уберется? Я же хочу пепперони сделать. Ой, пиццерию, ё-моё. Ладно. Ой. Здрасте. Здравствуйте. Так, пепперони. Гавайская. 4 сыра. Маргарита. 2 сыра. Ну все, думаю, нормально. Так, можно мне пиццу? Так, все, пусть выберет из меню какую-то. Так, какую он хочет пиццу? Так, вот мы давайте колу поставим. Ладно, давайте пепперони. У меня тут пицца жарится, тут все так хорошо. Так, вот. Вот. Вас. Давайте 100 рублей. Так, сейчас давай мне 100 рублей. И пси. Что такое пси? Что такое пси, мне интересно. Может, он хотел написать пси? Вряд ли, конечно. Вот он мне дает денежки. Все, вот. Спасибо, проходите. До свидания. Давайте еще поставим, знаете,
поставлю светильнички тут. Вот так вот. Раз, два, три и 4. Все, мне кажется, очень хорошо. И теперь украшаем внутри. Пиццу мне дал. Еще раз пишем. Так, гавайская. Какая еще? Я это уже писала. Все, короче, больше пиццы не знаю. Пожалуйста. Можешь идти куда хочешь. Я не задерживаю. Ставим. Так. Завтра еще раз приду. Ок. Я буду даже очень рада. Вот тут давайте еще откроем. Улицы это будут. И еще я предлагаю поставить такие гирлянды. Синенькие и розовые. Для мальчиков и девочек. Все нормально. А если смотрите, не, ну шедевр. А сюда можно беленькие. Все. И еще можно столики поставить. Какие вот даже. Ну вот, например, для семейки как-нибудь. И еще давайте вот тут поставлю 2 столика для кого-нибудь. Для парочек, может, каких. Все, теперь остается только ждать. Ладно, ребятки, когда придет кто-то, я уже к вам вернусь. Короче, ребятки, мне приходил еще один клиент. Он купил за 200 рублей. И поэтому, по идее, у меня 300 рублей сейчас. Кстати, давайте я вам проведу небольшую экскурсию. Вот тут у меня столики. Вот парочку столиков. Вот, на семеечку такую. Меню. Тут у нас есть пепперони, гавайская, бургеры, 4 сыра, маргарита, кола, пепси, фанта, кола. Тут еще столики для парочек, столики на улице. Мне кажется, на свежем воздухе вообще кайф. Поэтому мне нравится. Ой, ко мне идут. Похоже. Так, все, ко мне идут, кажется. Стоять, не двигаться. Давайте еще забаним. Алло, куда побежала? Алло. Я не дам тебе меня ограбить. Куда пошла? Куда пошла? Алло. Всем уже, что ли, а? Офигела, кажется. Пошли, короче. Думала, хотят, короче, тут у меня покушать. Так. Думала, она в сейф узнает, короче. То мало ли знает, тут уже секреточку. Так. Ко мне вообще кто-нибудь собирается приходить? 2 человека и все? Класс. Странно, конечно, ну ладно. Ладно. Я хотела вам экскурсию провести.
Где-то вот хотела показать, не помню где. Кстати, мне вот нравится то, что не только внизу сделали, а еще и сверху. Смотрите, тут в коробочках пицца, а тут еще кола стоит. Мне кажется, вообще шедевр. А тут холодильничка, специальное тесто, короче. Чиз. Я не понимаю, что такое чиз. Вот хочу у вас спросить. Может быть, вы напишите мне в комментарии. Кстати, ребят, кто хочет поснимать со мной видео, то кидайте мне в друзья. Ник напишу в комментариях. Или пишите сами ники. Я обязательно всех приму или добавлю. Вы тоже принимаете. В конце видео я покажу, как принять заявочки. Так. Может, мороженку сделать, а? Давайте подождем. И меню надо переписать. Ой. Короче, бабу гам. Так, все, я написала. А чё оно не пишется? Я ж написала. Ладно, давайте ее уберем. Тут тоже прикольные шоколадочки еще поставили. Мне нравится. Короче, все, я в раю, ребята. Вот я не понимаю, для чего этот холодильник. Может, кто тоже мне расскажет? Жевательная резинка, что? Молоко. И еще мне нравится, что тут поставили вот такие вот штучки. Вот я не знаю, понимаю, что это. А тут делается рожок, кто не знал. И еще тут делаются коктейльчики. Можете подходить иногда и делать. Что я ж тут не писала, ё-моё. Ладно. Так, ладно, ребят, давайте я вам уже покажу, как принять заявочки от друзей. Смотрите, ребят, если вы хотите кинуть, нажимаете на эту лупу и вводите ник, вот, например, мой, да? Вот, мой ник. Вводите, и у вас тут нажимаете на эту кнопочку, если вы не нажали, и вот. Выбираете скин человека, которого вы хотите. И как принять заявочку. Нажимаете на этот кружочек, нажали, и у вас тут будут заявочки, кто хочет вам кинуть, друзья. Смотрите, вот, мне уже хотят кинуть. Так. Может, это мои подписчики, я не знаю. Напишите в комментариях, может, это кто-то из вас. Так что, ребятки, пишите в комментариях свои ники, и я вас приму. Ну что ж, ребятки, с вами сегодня была я, Диана Конфетка. Подписывайтесь на мой канал и ставьте лайки. Всем пока, ребята!